Ну это вообще просто жесть, просто жесть. Водитель сейчас пишет, звонит, видосы снимает, говорит, типа, блядь, вообще ничего не видно, дороги нету, трассу не видно, полосу не видно, все метет вовсю просто, блин, ничего не видно. Он кое-как там что-то пытается убирать, а снег все метет и метет. И еще если в ночь еще будет, блин, если целые сутки будет и еще и ночь, то вообще это будет просто жесть. Тут уже такие сугробы просто. Вообще он все идет, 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 идет. Просто жесть. Стоим, ждем, ждем. На дорогах просто так апокалипсис. Это метро Озерное, чтобы вы понимали. Я сейчас стою, тут недалеко метро Озерное. Доехал до метро Озерное. Я вот уже 10-15 минут жду водителя, потому что он не видит дороги вообще. Трассу не видно нифига. Хотя бы солью стали посыпать дорожки, блин. Но не знаю, надолго ли этого хватит. Потому что снег все идет, и прям очень сильно идет. Очень сильный снег идет, прям вообще жесть. Вот вроде подъезжает мой водитель, подъезжает. Давай, давай, бочком, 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 бочком. Просто жесть, это жесть. Что творится?